Здравствуйте, друзья! Сейчас с вами находимся на объекте. Только что закончили строительство камина. Камин здесь теплоемкий, облицовка каминной топки выполнена из уральского талькомагнезита толщиной 50 мм у нас в мастерской. При первой встрече с заказчиком на объекте мы обсуждали различные варианты решения отопления дома. Рассматривали и кирпичную печь с большой топочной дверкой, и установку готовой чугунной буржуйки. Также думали о камине с кассетой в кирпиче на ребро с дальнейшей отделкой. Почему остановились на таком варианте, сейчас расскажу. Во-первых, дом стоит на сваях, и основание под печь или камин не подготовлено. Заливать фундамент отдельно заказчик не хотел, поэтому необходимо отталкиваться от конструкции весом до 750 кг, которую можно ставить на пол по правилам трубопечных работ. Во-вторых, печь или камин должны быстро нагревать помещение на первом и втором этажах. В-третьих, необходимо отопить спальню за стенкой. Если вырезать проем в стене, а стена имеет небольшую толщину, мы ослабим конструкцию самого сруба. В итоге остановились на кассетном камине в талькомагнезите с системой распределения горячего воздуха как на второй этаж, так и для отопления первого этажа, в том числе спальни, расположенной за камином. На вопрос, почему облицовку выполнили из камня, а не из кирпича с дальнейшей отделкой, могу ответить. Были составлены две сметы, кирпич и камень. Заказчик выбрал вариант с камнем. На выбор, думаю, повлиял и внешний вид, и то, что нет необходимости в дальнейшей отделке, и высокие теплотехнические свойства. Талькомагнезит быстрее нагревается и дольше держит тепло, чем полнотелый печной кирпич. В ходе контрольной протопки мы произвели замеры температуры на поверхности облицовки. Их результаты вы увидите. Важным фактором является и то, что камень экологически чист и при нагреве отдает очень мягкое лучистое тепло, благоприятно влияющее на человека. Не стоит забывать и о лечебных свойствах этого камня. Перейдем на саму конструкцию. В камине установлена чугунная топка Nordflam Korna 600 мм по ширине. Сама же облицовка имеет размеры ширина 800, глубина 650 и высота 1700 мм. Общий вес этого камина с кассетой и дымоходом 700 кг, что подходит для установки без фундамента на надежное основание. Верхняя часть камина выполнена из газобетона, оштукатурена финишной шпатлевкой с небольшой фактурой под камень. Возможно, эта поверхность будет покрываться еще цветным лаком с колером с последующим размытием губкой. Тогда готовое покрытие будет напоминать фактуру талькомагнезита. Пока же заказчику нравится то, что есть сейчас. Здесь мы видим регулировку потока горячего воздуха на второй этаж. Шибер установлен поворотный, герметичный, и при закрывании полностью блокирует нагрев второго этажа. Соответственно, все тепло от камина поступает на отопление первого этажа. Так расположена решетка горячего воздуха в спальне. При необходимости ее можно перекрыть. Дам совет. Обязательно устанавливайте вен-решетку через негорючий фланец, чтобы избежать перегрева деревянной стены. Поднимемся на второй этаж и посмотрим, как у нас там сделано. Труба от камина после укладки полов будет зашита в негорючий короб. Эту работу выполнит сам заказчик. Мы со своей стороны все объясним и расскажем, как сделать правильно. А здесь решетка с выводом горячего воздуха в комнате на втором этаже. Пока камин нагревается, а заказчик еще не подъехал, есть время устранить противопожарные нарушения в бане. Там металлическая каменка установлена на листике стекломагнезита, который прикручен к деревянному полу. Конечно, пол начал от высокой температуры перегреваться, что чревато возгоранием. Установим печь на защитный напольный экран с вентилируемыми пазами, и будет все надежно. Заодно проверим проход трубы от печи через кровлю. Проведем замеры температуры облицовки в разных местах. Камин работает 30 минут.
Выгорает техническая краска на кассете. Открыт шибер воздуховода второго этажа, и основное тепло внутри облицовки не задерживается и выходит наверх вместе с неприятным запахом. Спереди над кассетой видим 40 градусов. Выше, ближе к перекрытию, 30 градусов. Из вентиляционной решетки выходит горячий воздух 74 градуса. На боковой стенке температура, как и на передней, 30 градусов. Посмотрим выходящую температуру в спальне. Здесь прибор показывает в среднем 65 градусов. В принципе, уже показатели неплохие, если учесть, что в доме было плюс 3, а камин работает всего полчаса. Подождем еще минут 20 и еще замерим температуру. Неприятный запах от первой протопки камина уже проходит. Мы сейчас перекрыли герметичный шибер воздуховода второго этажа, и все тепло от кассеты направлено на отопление первого. Горячий воздух, нагретый от чугунной топки, выходит из верхних вентиляционных решеток. Хоть они и имеют жалюзи, закрывать их можно только после окончания горения дров в топке. Если же закрыть жалюзи на решетках во время работы камина, то может произойти неприятная ситуация. Конвекции и, соответственно, охлаждения топки не будет, кассета перегреется, как, к примеру, двигатель у автомобиля без охлаждающей жидкости, и выйдет из строя. Помните об этом, друзья, эксплуатируйте свой камин правильно. Прошли примерно 15-20 минут, замеряем температуру над топкой. 45 градусов. Выше, ближе к перекрытию, 35 градусов. Из вент решетки выходит воздух 80 градусов. Подождем еще немного и снимем показатели еще раз. А пока посмотрим на красивую игру пламени в топке и насладимся приятным потрескиванием дров. Да, что ни говори, камин в доме это здорово. А если камин еще и теплоемкий и после окончания протопки продолжительное время будет обогревать вас своим теплом, еще лучше. Итак, последние замеры. Камин работает приблизительно час 20. Точно не засекали, так как не было у нас такой поставленной задачи. Замеряем. Над топкой 55 градусов. Посередине 35. Ближе к перекрытию 38. Из вентиляционной решетки 75 градусов. На боковой поверхности 39. Также решили померить температуру боковых стенок камина напротив самой топки. Да, 83-84 градуса здесь. Нормально. Ну, если стакан Здесь чуть-чуть поближе, ну там уже изоляция, понятно, идет. 79, тут 80. Здесь чуть поменьше, 60. А вот тут вот в районе топки 86 градусов. Как видим, нагрев достаточно интенсивный, и такой камин вполне способен быстро нагреть помещение по приезду в остывший дом. Заказчика же мы попросили понаблюдать за работой камина и написать свои впечатления. Отзыв я размещу в описании под видео. Всем спасибо за просмотр. С вами был Хякинин Михаил, компания «Море печей».